Сегодня 18 января 2022 год. У нас было какое-то такое резкое потепление. После потепления резко пошел снег. Намело очень сильно. В течение буквально, наверное, часа. И, как вы видите, дерево лежит. А я, если таким образом пойду дальше, не знаю, смогу ли я идти. Да, смогу. Тут пройти можно. Поэтому вам показываю, как оно есть. На улице +2, не больше. Ну, будем ждать, наверное, если хотите, такого подтаивания. Ну все, спасибо вам. А снег хороший выпал.